особый день из февраля, отмечен в календаре. Мы поздравляем всех мужчин, здоровья, позвачкачи. Пусть будут сильными они, герои всей нашей страны. Мы солдатиков убиваем и на танчиках гоняем. Вырастем и будем вместе мы Россию защищать. Мы будущие воины, смелые ребята. И каждый хочет будущего, а тазом стать солдатом. Мы поздравляем пламенно защитников страны. Слушайте честно, правильно, чтоб не было войны. Вот такие мы, ребята, подрастем, будем солдаты. Будем сильными, умелыми, будем крепкими и смелые. Оно слово удальцы, как и деды и отцы. Всех защитников поздравим 23 февраля. Пожелаем сил, здоровья, им болеть никак нельзя. Чтобы небо было мирным, чтоб не знали мы войны. В День защитника им скажем: вами мы всегда горды.